Итак, на сегодняшний день у нас двигатель в более-менее разобранном состоянии. Значит, что я буду делать дальше? Буду снимать переднюю, значит, лобовую крышку. Для того, чтобы ее снять, мне надо открутить болты, расположенные здесь, ну и также, соответственно, здесь. Вот, но перед всем этим мы сперва открутим, значит, масляный фильтр, сольем масло, которое тут осталось. Ну и будем откручивать вот эти болты. Чтобы открутить масляный фильтр, я возьму головку на 22. А вот здесь, два болта я не заметил. Их тоже надо открутить, иначе у нас ничего не получится. Просто так ее снять не получится, поэтому я прибегну к тяжелой силе, молотка и машки. Пам. Итак, что мы видим? Прокладку еще шуш снимешь. Это в мусор сразу. Значит, смотрим состояние сапуна. Здесь какого-либо люфта вообще не ощущается, как будто мертвый тут намертво сидит. Значит, тогда посмотрим на люфт. Здесь, который у нас люфт большой, прям очень большой. Что я сделаю? Либо же я его перенесу, дырку это сюда, либо поставлю другой сапун. Посмотрю, сколько они стоят. Если там в пределах разумного, то я лучше поставлю сапун. Ну и соответственно вот кусочек деревяшки нашел в картере. Здесь. В картере. В лобовой крышке. Значит, а сапун я попробую разобрать. Как он разбирается, я не знаю. Пошел. Пошел, да не совсем. Он выкручивается. Прекрасно. Ну-ка, сапун убитый. Скорее всего, я его тоже поменяю. Еще и обломанный. Но здесь же, да, обломанный сапун. Ну, здесь ничего нету. Значит, он уже был до меня обломан. Значит, что я еще сделаю? Значит, сальник этот на замену. Так что мы его тоже снимем. Ну, кто-то меня потерял уже, смотрю. Итак,
Дальше мы будем делать следующее. Значит, осмотрим шестерни на отсутствие люфта и зазор. Зазор между шестернями минимальный. Какая-то сотая тут есть. Тут вот нету вообще. Тут прям можно стук стоит. Чувствуется. Значит, здесь шестерня на распредвале. Сидит жестко. Здесь тоже жестко. Ладно. Что я буду делать дальше? Дальше я буду снимать шестерню распредвала. Что мне для этого надо? Значит, открываем, снимаем заглушки. Не так просто снять. Дальше мы снимаем толкатели. Но перед тем, как снять толкатели, мы их пометим. А пометим их вот таким вот образом. Где у меня старая перчатка есть? Сперва я протру здесь. Значит, и подпишу 1, 2, 3 и 4. Это будет выглядеть вот так вот. Потом, посмотрев на видео, я буду знать, где, откуда какой толкатель. Значит, достаем толкатель. Просто так он не достается. Перед этим я сниму привод, который идет на маслонасос. И сниму шестерню маслонасоса. Шестерня у меня уже поедена. Ее однозначно под замену, так как, то есть если здесь вот толстая, то вместе соприкосновения с распредвалом вот в этом месте от середины до низа она уже весьма тоненькая. Если здесь толстая, то здесь уже везде тоненькая идет. Скорее всего, да не скорее всего, шестерню под замену однозначно. А снимать я шестерню буду при помощи вот такого съемника. То есть сперва я закручу сюда болт, чтобы не испортить на распредвале резьбу. Ну и после
будто накернили шестерню. Ну да ладно. Откручу крышку, которая держит, значит, Итак, я снял распредвал. Что я вижу? Значит, этот кулачок живой. И тут на нем, на этом уже есть выработка незначительная. Здесь уже большая выработка. На видео не будет видно, но она есть. Здесь так, скорее всего, распредвал пойдет под замену, к сожалению. Значит, перед тем, как снять маховик, для того, чтобы мне нужно открутить его удерживающий болт. Для этого мне потребуется вот такая вот приспособление отвертка, чтобы сбить шайбу, и головка на головка на 36. Ну и соответственно рычаг какой-то. Значит, дальше я буду фиксировать маховик. Не пойдет. Для того, чтобы снять, я буду использовать круглую арматуру. В данном момент это бывшая шпилька. Ну, как-то фиксировать ее, что ли? Вот. И буду откручивать. Не туда. Будем менять позицию. Что-то наподобие на вот это. Да, она, по-моему, от руки затянута. Ну точно. Саму шайбу я, скорее всего, буду приобретать новую. А был в довольно хорошем состоянии. И я его оставлю.